Евангелие от Луки, 10 глава, 38, 42 стихи. В это время Бог продолжает прикасаться к людям. Если у вас проблема подушки ноги, Господь прикасается к вам подушке ноги. Я думаю, правой ноги. Господь исцеляет вас прямо сейчас. А также есть другой человек, у кого проблема, как это называется, между пальцами, когда мокрые пальцы, ног. Как? Грибок. Во. Вы сражаетесь в течение 10 лет. Минимум с этими грибами. В течение 10 лет. Они уходят, приходят. Опять появились. Положите руку на эту ногу. Именем Иисуса Христа повелеваю этим грибам замирать. Именем Иисуса засушиться этим ногам, этим пальцам. Будьте исцелены. Во имя Иисуса Христа, вам здоровье. Эти пальцы, пускай исцеляются полностью. Во имя Иисуса. Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Слишком занят для Иисуса». Слишком занят для Иисуса. Можно поставить вопросительный знак. Или восклицательный. Так, 10 глава Евангелия от Луки, 38 по 42 стихи. Продолжение пути их, пришел он в одно селение. Здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ног Иисуса и слушала слово его. Марфа же заботилась обо всем угощении, и подошедши сказала: Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне. Иисус же сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. Я расскажу вам эту историю. Марфа была старшая сестра из двух сестер. Марфа старшая, младшая Мария, но у них еще один брат, Лазар. Вот это было семейство Лазара. Кто знает, кто такой Лазар? Лазар – это тот, кого Иисус воскрес из мертвых в 11 главе от Иоанна. Это была дружная семья Иисуса. Это был дом, где Иисус всегда останавливался, когда он ездил в город Вифанию, чтобы проповедовать. Это было близко его друзья, семейные друзья в Вифании. И тут, конечно же, вы представляете себе, если Иисус воскрес из мертвых вашего близкого человека, Бог исцеляет колено, левое колено кому-то с той стороны зала, левое колено, просто принимайте, и левый грудь у кого-то тоже Бог исцеляет, просто принимайте ваше исцеление. И если Иисус поднял из мертвых вашего брата, безнадежно, уже мертвый, даже Иисус не поднимает из мертвых некоторые из нас еще, но Он только исцелил нас, или Он только спас нас. Мы уже готовы делать все для Иисуса, правда? Представляете тогда ситуацию Марфы и Марии, которые вообще их брат был мертвым полностью. Представляете себе, что когда Иисус появляется в город, а шантаж какой будет, да? У них в доме. Они захотят делать для Иисуса что угодно. Все украинские блюда, это мне напоминает украинские страны. Пастор Галя, хозяйка. Вот, что-то было такое. Тем более Иисуса не каждый день ты видишь. И он приехал в город, Боже мой, они начали ему накрывать столы и так далее. Потому что Марфа была хозяйка. Также Бог прикасается к человеку, у кого проблема с, либо выпадание волос, или что-то такое в передней части вашей головы. Иисус появился в городе, и они были они так обрадовались, и они хотели впечатлять Иисуса. Вы знаете, я знал, как люди писали
впечатлят пастора вкусными всякими обедами, тем более Иисус. Вообще, это было... Должна была быть драка, чтобы кто будет вкуснее, кто будет больше сбежать туда-сюда. И действительно, Марфа знала свое место, И она начала заниматься в кухне, начала готовить и все. Но как это не парадоксально? Вообще не верится. Вторая сестра, вот эта Мария, которая наоборот получила такое освобождение от Иисуса. Иисус 7 духов выгнал из нее. Она вообще была одержимая проститутка. Иисус ее освободил, очистил. И вместо того, чтобы она бежала туда-сюда и варила всякие супы, вареники, она ничего из этого всего не делает. Знаешь, что она делает? Сидит в гостине и беседует с Иисусом. И оставила Марфу одну в кухне. Это вообще поразило Марфу. Слушай, ты что, не поняла, кто пришел в дом или что ли? Ты что, вообще не узнал? Чего? Не понимаешь, что Иисусу надо готовить кушать? Лишь что ли? Что ли? Но Мария сидела в гостиной и не двигается, как будто это ей не касается. Она слышит все, что рассказывает Иисус. Что говорит Библия по этому поводу? Евреям 13:2. Евреям 13 глава. 2 стих. Конечно, не закройте от Луки, мы вернемся туда. В это время Господь прикасается к сестре, у кого кровотечение. У вас кровотечение, у вас нерегулярно идут периоды, извините, женские периоды. И когда они появляются, они обливают вас прямо, кровотечением, и у вас есть проблема в этом направлении. Нестабильные, периоды и еще кровотечение. Если это вы положите руку на себя, примите ваше здоровье. Еще один человек, у кого выпадает волос, Господь прикасается к вам. 1 и 2 стихи Евреям 13. Братолюбие между вами да пребывает, так? 2 стих. Страннолюбия не забывайте, ибо через него некоторые, не зная, оказали гостеприимство ангелам. Гостеприимство или страннолюбие не забывайте. Бог вдохновляет нас, поощряет нас страннолюбию, гостеприимство. То есть это нормальное христианское поведение. Вообще, Бог вообще говорит, что все христиане должны быть гостеприимными. Мы должны открывать, наши сердца и наши дома для гостей и быть гостеприимными. Это Божье требование. То это нормально. Так что то, что пытается делать Марфа, это полно законное и библейское. Так? И поэтому особенно, не просто написано, потому что через гостеприимство иногда ты можешь принять даже ангелов в дом. Но тут они не то, что случайно кого-то принимают, они знают, что есть тот, который больше ангелов. Есть тот, который больше ангелов вошел в город. И пришел в их дом. Поэтому я понимаю страсть и ревность Марфы. Я понимаю ее ревность, я понимаю ее страсть, я понимаю ее жажда великая. И действительно это было оправдано, потому что Иисус, который сделал такое чудо для них, пришел в их дом. И как она не понимала, и негодование, да, Мой язык отказался произносить это слово. Она не довольствовала, когда она видела, она не удовлетворена, она не довольна, когда она заметила, что ее родная сестра, для кого Иисус сделал столько много чудес, не принимает в этом вообще никакое участие. Вместо того, чтобы готовить Иисусу поесть, она сидит и слушает рассказы Иисуса.
или слова Иисуса. Поэтому она его смутилась. И написано в 42 стихе, что Марфа же заботилась об большом угощении. Это похоже на то, что мы делали, правда? О большом угощении. Действительно, Иисус заслуживает такое большое угощение. Марфа готовила, заботилась об этом. И подошедший сказала Иисусу: Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне хоть хотя бы. Но это даже не самое странное. Мы можем понимать ее негодование. Да. Вот. Это понятно нам, так? Ее возмущение понятно нам. Она обратилась к Иисусу оправданно. Иисус, ну скажи ей, чтобы не тяжело одному на все приготовить. Поэтому, пожалуйста, Иисус, я прошу тебя, ну, подскажи Марии, чтобы помогла мне в кухне. И самое интересное, даже не то, что мы видели, не слышали до того. Самое интересное, это ответ Иисуса. Вообще, поражает ответ Иисуса. Вместо того, чтобы Иисус, завернул кулаки, затолкал и обругал эту Марию. Ну, как это ни странно, Иисус взял и поддержал ее. Как это понять? Давайте посмотрим. Иисус, скажи моей сестре Марии, чтобы она помогла мне в кухне. Это же тебе, в конце концов, я готов скушать. Не, конечно, она это не говорила. Но Иисус здесь сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, о Марфа, ты заботишься и суетишься о многом. Суетишься о многом, так? Второе. А одно только нужно. И Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. А ты суетливая. Вы вообще ничего не понимаете. Да? А то, что сказала бы это Марфа, вообще ничего не понимает. Если я суетливая, она вообще ничего не делает, и я суетливая только ради того, чтобы тебя накормить, и ты еще взял и меня обругал, вообще ничего не понимаешь. Вы знаете, Иисус говорит комплимент наоборот Марфе. И говорит, что одно только нужно, и Мария, вернее, уже избрала себе благую часть. А ты, Марфа, суетишься о многом. Но то, что нужно, это то, что делает как раз Мария. То есть, Иисус, вместо того, чтобы поддержать Марфу, то Мария, иди подготовь, иди помоги сестре, который действительно правильно, но логичный такой был бы выход, такой, заключение такое, разумное. Но Иисус говорит, нет. Иисус говорит, Марфа, наоборот, это ты виновата. Как это я виновата? Потому что ты суетишься. Брат Иисус говорит, то, что Иисус имел в виду, это то, что из-за твоей суеты у тебя не было времени посидеть со мной, провести со мной время, посидеть у моих ног, слышать от меня учение, питаться от меня, кормиться из моих уст, потому что я не всегда буду здесь с вами. Я скоро уйду. Сколько времени ты проведешь со мной, то я останусь с тобой.
То сколько времени ты проведешь со мной, столько же ты будешь меня знать. Не столько ты не приготовила. Ты в кухне, ты меня не знаешь, ты меня не слышишь, ты... Иисус пришел, и все. Ты его не знаешь. Ты знаешь только капуста и другие предметы в кухне. А Иисуса не знаешь. Поэтому он говорит, а Мария мудрее намного. Она не суетится, чтобы готовить такие, заботиться только о пище и еде, но она разумная в том, что она хотела меня познать. Она хотела слышать мои слова. Она хотела быть подобна на меня. Она восхищена от меня. Она любит меня. Не работы, не мои работы, не мои труда, не мои дела. То есть, о чем речь? Речь идет о том, что слишком часто мы думаем, что мы делаем дела Иисуса. Мы какие-то дела совершаем для Иисуса. Так? Дела для Иисуса. Я же для Бога делаю. Я же для Бога. Значит, Бог меня простит. Значит, Бог мне обгладит голову за то, что у меня же не было времени помолиться. Какая разница? Не было времени почитать Библию. Какая разница? Я же в группу прославления иду. Я же спешу на молитву. Я же то делаю. Я же проповедовать пошел. Меня же звали. Но это же все равно ради Бога я это делаю. Это же все равно Божье дело. Это же все равно вокруг и около. Это же для Иисуса все это все равно. А мне то, что мне не хватило времени просто посидеть и так далее. А что Иисус говорит? Бог предпочитает, слушайте, Бог предпочитает от нас служение с Ним, время, проведенное с Ним, чем предпочитает от нас получить время с Ним, чем служение для Него. Бог предпочитает, чтобы мы были в единстве, сотрудничестве, дружбе с Ним, чтобы мы ходили с Ним, чтобы мы влюбили Его, чтобы мы гуляли с Ним, работали вместе с Ним, ходили с Ним рука об руку, говорили с Ним, спрашивали у Него, познавать Его, провести время в молитве, в Слове Божьем или в слушании этого слова. Неужели, чтобы делать все работы дела мира ради Него, для Него? Он хочет непосредственный контакт с нами, непосредственное познание нашего о Нем. Он хочет, чтобы мы Его познали. Поймите, братья и сестры, наши дела, особенно тем более суеты, а Боге не искупают, да, можно сказать, не искупают то время, которое мы должны были провести с Ним. То есть, вот дела не могут заменить или замещать то общение, дружбу, хождение, которое мы можем иметь с Богом. То есть, речь идет об хождении с Богом и о делах для Бога. Вот, Бог предпочитает и выбирает хождение лучше с Ним, нежели дела для Него. Вот то, что он пытается сказать Марфе. Что Марфа, ты, конечно, делаешь все хорошо, но ты настолько суетишься уже, ты даже и у тебя даже не хватает времени, чтобы слышать, что я ушу. Кто я такой? О чем я говорю вообще? Но за что я стою? Ты вообще меня не знаешь. Из-за чего? Из-за того, чтобы угодить меня делами. Угождение, самое лучшее угождение для Бога, значит, не только сколько мы делаем для Него, а сколько времени мы можем уделять Ему. Это в своей комнате, это в Слове Божьем, это в церкви, но не обязательно просто суетиться и так далее. Слушайте, очень многие из нас, мы делаем много чего, мы много во многом суетимся. Вот как этот Марфа. Бог не одобряет суету. Лучше уравновешенный, степенный подход к Богу, чем просто бегозня.
Туда-сюда. То есть очень многие из нас получается так. Библия говорит, что в 1 Коринфянам, по-моему, 3 глава, что с 5 стиха по 10, что будет в последний день, что Бог соберет всех нас, спасенные уже, верующие, и соберет все наши дела. Что некоторые, у них будут дела такие огромнейшие. Но Бог пропустит всякие дела через огонь. Он говорит, что некоторые дела сгорят. А те они выглядят помпузно, то есть большой размах, такой размах. А когда проходишь через огонь, оказывается, что такой большой из соломы построено дела. Не из золота, допустим, не из золота, но драгоценных камней. Поставь огонь, солома, можно построить такой дом соломы. Даже на весь Киев. Нужно только час, чтобы все обгорел. Или из дерева построить дела. То есть качество нашего отношения с Богом, качество, насколько мы удовлетворяем Бога, Бог ценит и принимает, предпочитает то качество времени, которое мы проводим с Ним. Не будьте слишком заняты для Иисуса. Есть некоторые из нас, которые заняты не просто с делами Божьими, а есть некоторые, которые заняты делами мирскими. То есть, если говоришь, вы идите на улицу, спросите, вы ходите, вы верующие вообще? Все скажут, да, я верующий. Когда ты последний раз был в церкви, говорю, Пасхи. Слава Богу, Пасхи недавно было, неделю назад. Но говорю, когда ты в следующий раз пойдешь, Пасхи. Они верующие по Пасхам. Есть некоторые верующие по Рождеством верующим. То есть у них нету времени для Иисуса, чтобы сидеть с Ним. Они говорят, я так занят. Я такой занят, это Иисус тебе не представляешь. Вот, это то, что Марфа, иными словами, говорит Иисусу. А Иисус говорит, брось, Марфа, брось. Успокойся, слушай. Самое главное выбрала. Вот одно только нужно человеку. Потому что все, мир уйдет, все пройдет. И мы, как все, пристанемся перед Богом. И останется то, что ты видели и уделил Богу за свою жизнь. Я читал одно видение, которое Бог собрал одного пастора на небе. И Бог ему говорит, деньги, которые человек тратил, когда человек имеет деньги, да? Ну, потому что Бог ему показал дом, где он будет жить на небе. И Бог показал ему дом, где старуха какая-то будет жить и церкви. И у этой старухи был лучший дом, дворец на небе, чем у него. Бог, как это так? Я пастор, а она только ничего в церкви. Бог ему говорит, потому что когда ты строишь свое служение, ты это сделал, чтобы все видели тебя и аплодировали тебе. Ты это сделал, чтобы все говорили, что ты имеешь такую большую церковь. Ты это делал только, чтобы внимание людей и аплодисменты людей получить. А эта женщина имела маленькая, но она делала это для меня, отдала мне от всего сердца. И Бог говорит ему, слушай, не важно, сколько у тебя денег, сколько у тебя энергии, сколько у тебя суммы, траты, силы, которые затрачены на земле. Не то играет роль, а сколько из этих сил, энергии, денег ты уделил именно на Божьи дела. Допустим, если у меня есть $1000 за свою жизнь, я затратил из них $1 на служение Божие. Когда я стану перед Богом, и я получу награду свою, то, что учитывается на небе, только то, сколько я потратил на Божьи дела. На добрые дела, на дела Божьи. На дела Божьи. Если у меня есть сила, я спортсмен, и вместо моей энергии, чтобы делать, чтобы помогать людям, чтобы кому-то помочь или кому-то рассказать, а я трачу все эти силы только в спортивном зале. Знаете, я ходил туда как раньше.
Молодежь. Это, конечно, неплохо. Библия говорит, что физическое управление полезно, между прочим, но мало полезно в сравнении с духовным. То есть тоже полезно, но мало полезно. То есть нужно заниматься спортом. Но Библия говорит, но если человек будет все эти силы тратить только в спортивном зале, а на Бога только чуть-чуть такой, какой из них отмечается на небе? Только который он затратит на Бога. На дело Божие. Вот это то, что происходит здесь с Марфой и Марией. Марфа думает, это зависит от количества моих дел. Это зависит от количества моих бегезня и суеты. Вот я туда. А Бог говорит, слушай, успокойся. Найди время для меня. Сиди со мной, служи мне, приходи ко мне, поговорим, считай мое слово, помолимся и так далее. То есть время, которое человек проводит с Богом, намного важнее, чем дела, которые мы делаем с Богом. Вы поняли это, да? Я покажу вам одно доказательство. Откроем, пожалуйста, Бытие. К чему я это говорю? Я просто хотел, чтобы мы знали, что в нашей жизни, братья и сестры, у нас должно быть определенное время, которое мы уделяем Богу, чтобы просто познавать Иисуса Божия. Марфа хотела познать, Мария, хотела, Бытие 5 глава, 24 стих. Мария хотела познать Бога. То есть, допустим, каждый день мы встаем, у меня массу дел в офисе. Я принимаю людей с утра до вечера, туда надо поехать, молиться за то, за другое. Но, братья и сестры, особенно пастырям, если мы будем только по делам бежать, помогать людям, вообще действительно столько людям надо помочь, что не хватит даже времени заходить в церковь иногда, даже помолиться. Но, братья и сестры, я хочу, чтобы вы знали, что наш приоритет – это какое время я лично провожу с Богом. Каждый день, братья и сестры, как семья или как отдельности, давайте постараемся читать Библию какое-то время, выделим какое-то время на чтение Библии. В это время, это не обязательно, что нужно молиться целый день, но просто читай Библию. В это время Бог говорит тебе через Библию. Когда ты читаешь, ты видишь, что Бог хочет мне сказать здесь, что я могу новое узнать отсюда, что я могу подражать у Иисуса здесь, что это мне говорит о Боге здесь, что мне нужно, какое решение мне нужно принять здесь. То есть это общение идет между тобой и Богом через Библию. Это значит, ты проводишь в это время с Богом, и ты познаешь Его. А также, конечно, кроме чтения Библии, нам также надо иметь стабильное время, когда мы молимся. Проводим время с Богом. Хотя бы благодарить Его за то, что мы живы и здоровы. За семью, за детей, за работу, за благополучие, за все то, что Он тебе отдал, вообще за жизнь, за то, что мы можем дышать и ходить нормально. И затем надо отдать Богу каждый день свой день в руки Божьи. То есть нужно провести с Богом времени и переговорить с Ним. Некоторые удобно с утра, некоторым вечером перед сном, но очень важно проводить с Богом время. Время, которое мы проводим с Богом, намного полезнее, чем наши бегезня целый день по местам и по работам. Пускай ты не будешь слишком занят для Иисуса. Когда ты хочешь выйти из дома, поговори с Богом и отдай в руки Его все твои день, то есть как это, то, что будет в этот день. Дела, предприятия на этот день отдай Богу. Может быть 15 минут, может быть час, может быть 30 минут, у кого как. Но очень часто, допустим, когда я молюсь утром или ночью, очень часто Бог мне показывает многие сражения, многие битвы, многие вызовы, которые будут у меня в течение этого дня. И не только у меня, у членов церкви. И я уделяю времени, чтобы одерживать победы. Так? Одерживать победу уже с утра до того, как этого дня начнется. И поэтому целый день я с Богом хожу. То есть я хожу в победе. Потому что я был с ним с утра.
А если бы у меня не было бы с ним времени, когда я бы просто бежал сюда, я устану однажды. А потом я говорю, я устал, Господи, почему я так устал, я же для Тебя работаю. Иисус скажет, успокойся, для меня работать, это еще не, excuse, как это, поводы или причины. Надо еще со мной работать, со мной ходить. Давайте посмотрим это место Писания. Бытие 5:24. И ходил Енох перед Богом, и не стало его, потому что Бог взял его. Тут написано, что Енох, Бог взял его, он не умер. Бог не позволил ему умереть. Он просто ходил с Богом. Это человек живой, который настолько ходил с Богом, что Бог взял его на небо, чтобы он не увидел смерть. Послушайте, братья. Бог взял его на небо не из-за сколько количества дел он совершал для Бога. Так? То есть Бог взял Еноха не по количествам дел, которые он совершил для Бога, не по количествам подвигам, которые он совершил для Бога. Вы знаете, обычно мы здесь на земле любим давать людям звание, святые, вот святой какой-то Августин Николай, потому что он построил нам храм. Но Бог, вместо того, чтобы взял Еноха из-за количества работ, которые он делал, Бог взял его за то, что он ходил с ним. То есть, если тебе нужно выбрать, где тебе приоритет ставить. Каждый день у нас всегда есть выбор. Каждый день всегда есть массу работ, масса дел, которые тебе говорят, не когда тебе молиться, не когда тебя считать, не когда тебе идти в церковь, не когда тебе ходить на проповедь, не когда, иди работай, иди сюда. Вот, слушайте, дело в том, если нам нужно будет выбрать, где наши приоритеты в жизни, всегда должна быть. Приоритет всегда должен быть в том, чтобы ходить с Богом. Если между дела какие-то и хождение с Богом, нужно ходить с Богом. Вот, не дела Иисус выбрал. За счет дела Бог взял Еноха. Он взял его, потому что тот ходил с Богом. Братья и сестры, Марфа хотела за счет дел угодить Иисуса, заслуживаться у Иисуса. Но Иисус сказал ему, ходи передо мной и быть непорочен. То есть, просто ходи передо мной. Евангелие от Луки 5 глава говорит нам еще подобные ситуации в жизни Иисуса самого. Почему я это говорю? Потому что очень многие люди в церкви делают хорошие дела. Допустим, приходят сюда, нам помогать расселять эти нелеонию и стулья и так далее. Многие из них набегались настолько, что уже не видят жену, уже нет времени для детей, уже нет времени для даже себя. А ты говоришь, почему твоя семья страдает? Потому что я работаю в церкви или для церкви, потому что я что-то делал. Такое служение не делает Богу честь. Надо, как это сказать? Потом что происходит? Знаете, что происходит потом? Это то, что и было с Марфой. Потом, вы знаете, что Марфа, конечно, сначала не жаловалась. Она работала нормально, так? Она не жаловалась. А потом, какое-то определенное время, не выдержала. Она не выдержала. И что она сделала? Она сорвалась. Потому что она сгорелась. Она была огорчена. Она огорчилась. Что я сделала столько работ, она расчаровалась. Она сгорелась. То есть, когда мы делаем работы, дела для Иисуса, без времени, проведенного с Ним, мы устаем. Сколько бы хороших дел ты не делал для Бога или для людей, если ты бегаешь, но тебя никогда уединиться с Богом, каким бы хорошими делами ты не занимался,
какими бы подвигами ты не совершил, ты устанешь однажды. Даже не физически, но духовно. У тебя будет огорчение, разочарование. А потом, последствия, ты начинаешь быть как Марфа. Она сорвалась, она стала сплевшивая, раздраженная, крикливая. Чего ты мне обращаешь внимание? Моя сестра мне не помогает, раздраженная. То есть, вроде бы она это делала из удовольствия раньше, самостоятельно, она хотела это делать. Но потому что она не заправлялась. Это как заправку бензина. Когда мы общаемся с Богом, мы заправляемся, мы получаем силу, мы получаем энергию, мы получаем утешение, мы получаем обновление, мы получаем исцеление, свежесть, покой. И тогда мы можем обратно прийти и начинать работать. Но если мы только будем суетиться, работать, некогда заправляться у Иисуса, все сгорится. И очень часто люди сгорают даже в служении Богу. Я знал людей, которые ходили в церковь. Они, первые полгода, они сами активные, на каждое служение, туда-сюда. Но не когда им уединиться с Богом. Поговорить, помолиться. Самому вникать в Библию. Самому помолиться Богу. Никогда, потому что работа туда-сюда. Вроде бы неплохие люди, делают хорошие дела. Но потом устают, потому что нет силы Божьей. Потом разочаруются, потом плачут, потом раздражены, потом вообще никуда уже им не надо. Я уже никуда не хочу, я уже ничего не хочу, уже не хочу работать, уже не хочу зарабатывать, уже не хочу идти в церковь, уже не хочу ничего. Почему? Потому что энергия жизненная, которую Бог дает, человек уже утратил все свои эти дела, энергию, внутренний запас. Нужно было идти в церковь, посидеть. А есть некоторые, которые вместо того, чтобы сидеть и слушать проповедь, они ходят туда, продают книги, продают кассеты, продают кафе, продают молоко. Сиди спокойно. Утешай своей душе. Потому что однажды ты видишь, что все, уже кассеты не помогают, уже книги не помогают, уже ничего не помогает, ты уже вообще ничего не хочешь. Уже устал, видишь. Потому что ты не напитался. И это не только должно быть на проповеди. Это должно быть у каждого из нас каждый день в своей комнате, Словом Божьим, с Иисусом. Давайте посмотрим, как Иисус избежал эти проблемы. Евангелие от Луки 5 глава, 13-16 стихи. 13-16 стихи. Он простер руку, прикоснулся к нему и сказал: «Хочу очистись». И тотчас проказа сошла с него. И он повелел ему никому не сказывать, а пойти показаться священнику и принести жертву за очищение свое, как повелел Моисей по свидетельству им. Но тем более распространялась, слушайте сюда, но тем более распространялась молва о нем, об Иисусе. И великое множество народа стекалось к нему, слушать и врачеваться у него от болезни своей. Но он уходил в пустынные места и молился. Даже Иисус, который есть всемогущий. Вы знаете, мы с вами не всемогущие. Пастор Сандей, сегодня будет уставать. Но Иисус, он был всемогущий, он был Богом, человек, плоти. И он понимал эту истину. Конечно, хорошо молиться за всех. Он молился за этого больного, Бог исцелил. Он молился за этого, Бог исцелил. И все люди стекались к нему. Молва о нем пошло по всему. И люди просто хотели, чтобы он молился за них. Но Иисус даже осмеливался отказать людям. Некоторые из нас бы сказали: это грубость, это неуважение, это неуважение, значит. Как это мы пришли к нему из далеких мест? Мы приехали с Палестины, а он отказал нам. Иисус, даже видя толпы народа, говорит им: ребята, не могу. Он удрался. Он оставлял их. Пускай плачут, пускай мучаются, но он оставлял их на время, чтобы сам идти к Богу
na gore, na ujedinение, место уединенное, и побить Богом один на один. Потому что Иисус знал, что если он не будет заправляться у Отца, ему будет завтра нечего давать людям. А потом Иисус перестанет быть героем. Те люди же, которые пришли к нему хлопаться, ему начнут говорить, кто ты такой? Ты уже вообще ничего, ноль, пустой. Он понимает. Но чтобы мы с вами не стали пустыми, из-за того, что мы делаем много дел, хотя полезные дела, хотя хорошие дела, так, нам нужно время от времени. Допустим, вы можете иметь график, что раз в неделю я буду поститься и молиться, держу пост раз в неделю, или раз в месяц, или какое-то регулярное у меня лично. Не только когда церковь объявит. Допустим, если я вижу, что я кушаю, все время кушаю, после неделю, 2 или 3, без поста, я начинаю болеть. Не болеть, я начинаю быть, если не болеть физически, я начинаю болеть духовно. То есть нужно найти способы. То же самое, если я не провожу с Богом время достаточно, какой-то день, и я говорю, что надо бегать туда, надо туда, сюда, ради того, чтобы помочь кому-то. Я прихожу туда, я не могу ничего делать. Я устал. Может быть, не физически, но духовно. Как верующие, нам нужно ориентировать свою личную жизнь с Иисусом жизни, с Иисусовой жизнью. То есть нам нужно строить свою жизнь, как Иисус строит свою жизнь. Ага. Почему некоторые из нас раздраженные? Вы знаете, я благодарю Бога, что в мере того, как я хожу с Богом, я понимаю, что можно иметь победу над грехом. Абсолютно. Можно иметь победу над раздражением. Можно иметь победу над гневом. Можно иметь победу над всякими делами плоти. Это зависит от того, насколько времени ты проводишь с Иисусом. Поэтому Иисус сказал Марфе: Марфа, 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 ой-ой-ой-ой. Да, ты много суетишься. О многом суетишься. Как-то успокойся и проведи время. Вот, Мария выбрала для себя самое нужное. Одно только нужно. Это познать меня. Одно только нужно. Прийти во мне в отношения. Одно только нужно побыть со мной. И Мария выбрала себе это. Разве это не здорово? Даже Иисус. У Иисуса было больше членов, чем у меня, чем у всех нас. И Он уходил с отцом, проводил время, а потом вернулся, а потом чудеса опять начались, а потом исцеление все, потому что Он заправлялся у Бога. Братья и сестры, и также для жизни, почему Бог спас нас, верующих? Для жизни нам не надо только здесь по воскресеньям заправляться. Некоторые люди, когда они приходят домой в воскресенье, ставлю Библию, только до следующего воскресенья они вспоминают Библию, где лежит. Потом ищут, а где моя Библия? Потому что они в прошлого воскресенья забросили где-то, уже не помнят, где их. То есть каждый день они не заправляются в Слове, они не заправляются с Иисусом. Они только ищут Библию, когда им надо идти в церковь. Но. Как вам сказать? Иисус хочет, чтобы мы это делали каждый день. Alright? You know. Хорошо? Иисус хочет, чтобы мы это делали каждый день. Каждый день. Чтобы мы заправлялись у Него. Тогда у нас не будет раздражения. Тогда все вокруг нас бьются, ломаются, все кричит, все руки, ноги. А мы можем сказать: хорошо, ну что делать? Ничего, нет проблем. Я сейчас. Поговори с Богом, все решено. Ты спокойный, ты уравновешенный. Если ты хочешь быть эмоциональным, это прославление Бога. Аминь. Не в крика на мужа или на жену. Ты такой. Есть лучшее место, куда можно проявлять эмоцию. Можно проявлять эмоцию, когда ты прыгаешь на Бога. Аллилуйя. Можно кричать: аллилуйя. Не ты секой. Не.
Потому что когда не хватает жизненной энергии, человек выходит из себя, он начинает раздражаться, он начинает нервничать, Поэтому нам нужно приходить иногда, просто успокоиться и впитываться у ног Иисуса. Вот что делала Мария. И это было правильно. Кто-то скажет, ты что, ходишь в эту церковь каждое воскресенье и еще в четверг забегаешь? Тебе что, нечего делать или что? Тебе что, нечего делать или что? Ты скажешь им, когда у тебя будет такой мир и покой, как у меня. Тогда ты сможешь сказать, что я трачу зря мое время. Потому что зарядка и подпитка, и укрепление, и обновление, которые мы получаем у ног Иисуса, нигде больше не получишь. Да, хорошо работать. Иисус не запрещает, что плохо работать этой Марфе, что не надо работать. Не, хорошо работать. Но не надо засуетиться. Вы знаете, иногда работа превращается в суету. Именно то, что было с этой Марфой. Что успокойся. Сиди у ног Иисуса спокойно и отдохни. Впитывай, что Он умеет сказать. Впитывай все. И это мы можем делать каждый день. Через молитву, через общение с Ним, через Библию. Или вообще уделить какой-то один день в неделю. Говоришь, я буду поститься каждый понедельник и буду молиться. Конечно, не значит, что ты не будешь ходить на работу. Нет, ты ходишь на работу, но ты знаешь, что ты посвящаешь это время Богу. И ты молишься о своих нуждах, о своих проблемах, остальном. Бог мне показывает наркомана. Я думал, что его нет здесь. Но есть кто-то, кто очень сильно бомбит небо за него. Господь, где это наркоман бы не был? Потому что он уже на исходном позиции. То есть он уже не находит в одной руке вены. Это человек будет знать, кто молится о нем. И у него вены пропали в руке, правой руке. И Господь, где бы он ни был, он начинает себе что угодно делать. Где бы он ни был, я прошу Духом Божьим, чтобы ты остановил его. Останови его там. У него печень уже расстроена полностью. Именем Иисуса я запрещаю действие этого духа, который гонит его. Я освобождаю моего брата, повелевал, чтобы его глаза открылись, чтобы он прибежал в церковь и к Богу во имя Господа Иисуса. Аминь. Братья и сестры, наш приоритет в жизни всегда должен быть побыть с Иисусом. Поэтому, когда вы видите человека, который ходит в церковь раз в году, как жаль им, как жаль. Им так тяжело на душе. Это все на нервы действует. Нервы. То есть они все так жаль. Никогда отдохнут, никогда впитывать в себя жизнь. Заново. Плюс тому, Бог же считает это на небо. Бог же это награждает больше, чем всех других дел. Написано, накопляйте себе богатство на небеса, там, где не будет вора, там, где не будет лжа, там, где не будет хищения. На небеса накопляйте себе богатство. Когда мы проводим время с Иисусом, мы накопляем себе богатство. Не просто физически, но духовно. Аминь. Я еще одно место, наверное, посмотрю с вами. Вернемся в это место Писания, откуда мы начали. Евангелие от Луки, 10 глава. Читаю еще раз это место Писания, Евангелие от Луки, 10, 38, 42. В продолжение пути их пришел он в одно селение. Здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ног Иисуса и слушала его слово. Марфа же заботилась о большом угощении и, подошедши, сказала: «Господи,
Или тебе нужно иметь, что сестра моя одну меня ставила служить. Скажи ей, чтобы помогла мне. Иисус же сказал ей в ответ: Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется от нее. Братья, слушайте, если ты изберешь благую часть, и любое, что ты сделаешь для Бога, и ради Бога, любые силы, которые ты тратишь для Бога, любые суммы денег, которые ты тратишь на Божье дело, написано, она избрала себе благое, которое не отнимется от нее. Дело в том, когда ты зарабатываешь себе в духовном мире, это не отнимется. Никогда не отнимется. Просто никто не отнимет. То есть, если ты зарабатывал для Бога, это в небесном банке, это в Божьем застраховке. То есть, все то, что ты делаешь духовно для Бога, и все то, что ты зарабатываешь перед Богом, может быть, человек это не видит. Может быть, пастор это не видит. Может быть, члены церкви это не видят. Но Бог это видит. И написано, никто твои духовные награды, твои заслуги в духовном мире, никто не отнимет. Никто не отнимет. Now, есть такие награды, которые вечные. Now, есть такие вознаграждения Божьи, которые пробудятся с тобой всю свою жизнь здесь на земле, и пойдут еще с тобой на небе, и продолжат давать тебе дивиденды свои, даже после твоей земной жизни. Ты можешь заслуживать зарплату от Бога, что Бог продолжит тебе благословить здесь, сегодняшнего дня. Благословит тебе до смерти, пока ты не умрешь. Это благословение продолжится на твоих детей и предков, и еще на твою собственную жизнь, даже на небе. Не отнимется ее. Не отнимется. Если есть такие дивиденды на этой земле, и они есть, то не стоит ли нам всем с вами туда инвестировать? И не отнимется. Не отнимешь. Это значит, то, что ты делаешь для Иисуса, не пропадет никогда. Время, которое ты проводишь с Иисусом, не пропадет никогда. Время, которое проводишь со Словом, на Божье дела, но будь уверен, что ты это делаешь с Иисусом, то есть ты ходишь с Иисусом. Ты не покидаешь и не забываешь Иисуса ради того, что ты делаешь для Иисуса. Но ты ходишь с Иисусом и делаешь с Ним и для Него вещи. Ты не забываешь Иисуса и забежал вперед, делаешь что-то для Него, некогда быть с Ним. Ты должен быть с Ним одновременно, ходить, и тогда у тебя получится сила делать что-нибудь для Него. Вы понимаете меня, да? И то есть не будьте слишком заняты в миру, чтобы не было у вас никогда времени с Богом. Мирские вещи, они проходят вместе с миром. Мирские вещи все временно, я вам гарантирую. Не временно, если это не знаем сегодня, мы будем это знать завтра. Мирские вещи все временно и все проходят. Но есть то, что никто не отнимет. И что не отнимется от людей. Это те, что мы зарабатывали в духовный мир. Давайте преклоним нашу голову и поговорим с Богом. Говорит, Господь, я хочу прекратиться суетиться. Я не хочу суетить. Я хочу с Тобой жить и питаться Тобой, Господь. Помоги мне. Выдели свои приоритеты, чтобы мои приоритеты могли быть Ты, Господь, чтобы мой приоритет могла быть Твоей волей,
чтобы Ты мог быть центром моего сердца, моего хотения, моей жизни. Будь центром, Господь. Будь эпицентром моей жизни, чтобы я мог обновиться Твоей силой, чтобы я мог обновиться у Твоих ног, чтобы я мог напитаться у Тебя. Может быть, есть некоторые из нас, которые раздраженные, нервные, разочаровали в служении, сгорелись, попытки служить Богу, сгорелись. Теперь ничего вообще нам не нужно, мы вообще ничего уже не хотим, уже устали, раздражены на всех и на все. Может быть, теперь время сказать: Господь, все, я хочу вернуться в эфир. Я хочу вернуться вместе у ног Иисуса. Я хочу вернуться к тому, чтобы проводить время с Богом. Господь, я больше не хочу набегаться, суетиться и просто бегать туда-сюда, бегозня. Я хочу с Тобой провести время. Я хочу подкрепиться с Тобой. Некоторые из нас нужно сейчас просто успокоиться, сидеть тихо, даже не молиться, но насыщаться Божьим присутствием. Просто сидите, насыщайтесь Его присутствием. Представьте себе, что Он здесь. И действительно Он здесь. Он перед тобой. Ты перед Его величеством. Ищи Его. Питайся им. Я хочу питаться и жить, но дышать тобой, какой-то песня такое. Дает душе покой. Просто освежи меня, все. Я раскрываю свои сердца перед тобой. Свой дух, свою душу. Просто обнови меня. Обнови мою силу. Обнови меня. Просто обнови. Я нуждаюсь в Твоем обновлении. Я попозже буду молиться за всех, чтобы Бог обновил все наши силы, чтобы свежесть Духа Святого пришла на нас, чтобы наши дела были направленности и в нужном приоритете, в нужном русле. Если вы нуждаетесь в сверхъестественном обновлении силы Божьей, и те, которые здесь впереди, и наставники, и все, мы все нуждаемся в свежем дыхании Духа Святого, свежем дыхании Духа Святого. Господи, мы Твои служители, и мы Твои дети. Мы делаем много чего для Тебя, вокруг Тебя и ради Тебя. Господь, мы нуждаемся в Твоем свежем прикосновении. И я прошу Тебя, как Отец любящий, чтобы Ты дыханием Духа Святого, дуновением Твоего Духа, чтобы Ты прошелся по этому залу прямо сейчас, Отец. Прямо сейчас, Отец. Силою Духа Святого пройдись по каждому из нас. Очисти нас. Обнови наши силы. Обнови нашу душу. Освежи нас Духом Твоим. Освежи нас. Освежи нас. Чтобы с новой энергией и силой мы начали Тебе служить. Отец, я благодарю, что Ты это делаешь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа.